Вітаю вас. Це програма Власний погляд. Ми говоримо про грудне вигодовування. Гостею нашої студії є Катерина Булавінова, медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні і лікар-педіатр. Пані Катерина, я вітаю вас у нашій студії. ЮНІСЕФ власне заявляє про те, що і не тільки ЮНІСЕФ, що грудне вигодовування може врятувати життя мільйонів дітей. В чому давайте говорити його переваги зрештою. Это самое здоровое да, из всего того, что есть, питание для маленьких детей, самое сбалансированное, которое позволяет детям развиваться, гармонично развиваться, и не только их физическому развитию способствует, но и, как показали некоторые исследования, интеллектуальному развитию. Да, и так. Даже так. Вот, поэтому Сити это действительно очень-очень очень важно. Грудное молоко. желательно, чтобы первые полгода ребенок получал только грудное молоко. Мы проводили исследования социологические, репрезентативные по всей Украине, и появились довольно интересные цифры. Например, исследование показало, что где-то 50-60 людей, как бы по первым цифрам. Вроде бы кормят грудным молоком только до полугода, но при более углубленном исследовании оказалось, когда чуть по-другому ставили мамам эти вопросы, оказалось, что цифра эксклюзивного так называемого да, грудного вскармливания составляет всего лишь 20 И очень многие из двух месяцев начинают давать воду, а с трех месяцев начинают давать прикорм, что неправильно. И нужно, чтобы первые шесть месяцев То ребенок получал грудное молоко. То До пивруку вынятково грудное да, молоко. Да, но, к сожалению, она не настолько крепка, пока в Украине, хотя она безусловно улучшается. Но вот соцопросы показали, что не так крепка эта тенденция, и родители все-таки по разным причинам ну, добавляются. чем? Из знаниям, чему так подобного. Мне кажется, что на эту тему, во-первых, достаточно мало информации. А Во-вторых, поскольку мы находимся на канале Рада, да, и это идет о системных таких государственных вопросах, то, безусловно, это вопрос системный, да, это вопрос, что, скажем так, стратегии. Что, пред... что, что такая система как бы предусматривает в себе? Во-первых, все начинается еще на том этапе, когда родители только готовятся стать родителями. Существуют такие школы ответственного родительства. Они есть повсеместно. Ну, в Украине вы на такой же... Безусловно. Они становятся более популярными. Но дело в том, что всегда, когда существует такая структура, как школа, и мы можем это ну, сравнить с образованием детей, да, либо с образованием взрослых, важно не только что это называется школа, а важно то, что там говорят. Ну, то есть чему преподаватель, скажем так либо доктор, который ведет эти лекции уделяет внимание. Поэтому безусловно, если говорить о системном подходе, то родители должны об этом уже слышать да, с момента, когда они еще готовятся стать родителями и либо ходят в такую школу, либо общаются со своим акушер- гинекологом. еще на этом этапе должно быть достаточно mm -hmm. много информации. Потому что этот все-таки процесс не такой простой, и мама должна быть к нему будущее готова, да, то есть потому что многие мамы боятся этого, что у них испортится форма груди или там, например, что это будет больно или что это как-то некомфортно или что-то такое. Хочу еще. запомнить еще и мама двух детей, цены то, что более, что приемно, наверное. Но, ну вот не все знают о том, что это приятно, не все так к этому относятся, как вы. Но здорово было бы, если бы об этом было больше информации и чтобы об этом такие люди, которых видят на экранах, как вы, например, да, либо другие известные люди, как Маричка Падалка, у много деток да? чтобы они об этом больше говорили и в общем то этому была такая поддержка информационная безусловно а затем еще важный момент это сам роддом да то есть мы знаем uh -huh. что достаточно агрессивной маркетинговой политики э, тех кто продает молочные смеси и, к большому сожалению они представлены почти в каждом роддоме что тоже неправильно и естественно но ну, этого не должно быть потому что должно быть продвижение грудного вскармливания в роддомах в первую очередь. И смеси только там, где они действительно нужны по разным серьезным причинам, там, где доктора принимают такое решение, там, либо по невозможности кормить, скажем так. Там в ситуациях, например, с детками, которые рождаются от ВИЧ-инфицированных мам, там они не получают грудного вот молока. я Да, и опыт. они, конечно, угу. ну, получают. Но такая статистика очень разнится по Украине, в каких-то то регионах то, что мама этого вела больше. А, да, она не даты. кормит грудью, но ребеночек получает в такой ситуации по медицинской, показаниям для того, чтобы он избежал заражения, да? Слишь это такой единый выпадок, около ну не очень разумяется. мало, то есть край крайне мало ситуаций, там я даже не хочу в эти все ужасы заходить, но их как uh -huh. бы очень-очень мало, то есть на самом деле в основном ну этому противопоказаний никаких их нет, и это должно поддерживаться. Кроме того, у нас сейчас очень много мам работающих, правда? То есть очень многие мамы ходят на работу и достаточно на короткий срок берут декретный отпуск. И когда я говорю о поддержании системы, это еще и то, чтобы работодатели поддерживали женщин в этом, то есть чтобы они должны давали им возможность опаздывать на работу, где-то раньше уходить где-то, например, в середине дня, если женщина близко живет, чтобы она могла сходить домой. И кроме того, в общественном пространстве должны быть какие-то места, где можно покормить ребенка, потому что курительные комнаты есть, а вот мест, где можно покормить ребенка, не очень много. Причем, когда мы начинали этот проект, у нашей главы как раз комьюникейшн юнисефа в Украине, недавно появился ребенок, когда мы только ну, начинали говорить, там очень много о грудном вскармливании, она к этому относилась ну, с одной точки зрения, а когда у нее появился собственный ребенок, она вот когда я шла на интервью, она говорила, ты же скажи, что у нас очень мало таких мест, где женщина может покормить Давайте ребенка. это тогда говорить нереально, что сделано в Украине, и если сравнивать, например, только у украинок, которые годуют с а, грудным молоком своих немовлят, в сравнении порівняння с э, э, женками жінками інших країн света? Чьи великий у нас відсоток? Мам? Ну, вот согласно тому, что показали исследования, у нас где-то процентов 60 точно по исследованию, но эксклюзивно ну, это 6 великий месяцев, Я думаю, что это мнением. небольшой процент, но он растет. То есть, безусловно, в Украине очень много сделано было в этом отношении. А, а, Во-первых, во во вот как раз такая государственная политика, и, например, такой проведенный совместно с Минздравом, еще начавшийся много лет назад проект, который назывался э, клиника э, доброзычного до э, То есть это роддом, доброжелательный к ребенку в основном, либо детская больница доброжелательная к ребенку, которые делали очень активное продвижение грудного вскармливания, распространяли информацию обязательно о грудном вскармливании в котором акушерок э, учили, как поддерживать только что родившую женщину для того, чтобы она кормила грудью. И это, безусловно, дало результаты. Кроме того, существуют очень э, такие активные движение негосударственных организаций, то есть, например, есть такая организация «Молочные реки», которая очень активно работает в этом вопросе, до такой степени, что, например, завтра будет такой день грудного вскармливания, и на Украине его тоже будут отмечать. В вот майдан другого серпня. Ну, да, другого серпня завтра. И будет в 2 августа в, на территории Софии Киевской, вот там парк есть очень такой красивый, и там будут разные акции в поддержку грудного вскармливания, и будет участвовать как государственные, так и негосударственные организации. То есть, есть еще даже такое Но гражданское движение. Э, Они очень распространяют информацию, делают всякие компании, которые привлекают к этому внимание. Да? То есть, в основном это информирование, привлечение внимания к этим процессам, и, безусловно, у них и на сайтах, и активисты этих компаний, у них есть полезная информация, практическая для женщин, чтобы женщины пользовались, не только женщина, но и вся семья, по сути говоря, пользовалась информацией для того, чтобы это прошло легче, чтобы женщина не бросила, скажем так, это делать. Але раптом, например, женщина родила, у нее нет молока, або кількість молока зменшилася, грудного молока мається на увазі. У таких випадках куда звертатися? Самый идеальный, самый идеальный вариант. И если можно эти объемы, иногда, то, иногда это бывает иногда, иногда, иногда это бывает возможно, иногда нет. Но для того, чтобы с этим определиться, она либо должна обратиться к доктору, которому она доверяет. Это может быть либо тот акушер гинеколог у которого она рожала, либо неонатолог дома, если он ей понравился, либо зачастую это может быть и педиатр, и семейный доктор, если он хорошо образован в этом отношении. Однако я даже сама с удивлением для себя несколько лет назад узнала, что в Украине есть их, правда, не очень много, но есть сертифицированные специалисты, которые занимаются именно грудным вскармливанием, и они называются лактологи. Такие тоже есть. Поэтому Я если женщина хочу, да? готовится стать мамой, она может прямо даже в гугле забить, да, mm -hmm. и, мож, возможно, найдет лактолога, который очень хорошо владеет этими вопросами, и ей поможет это сделать. Потому что, безусловно, тактика женщины, если молоко пропало... Это э, попытка его все-таки вернуть в полном объеме. Угу. А если даже вдруг по какой-то причине в полном объеме она его не возвращает, то это попытка все-таки к смешанному вскармливанию, а не от полного ухода от грудного вскармливания. Есть еще ситуации, например, когда мифологизированы несколько некоторые вещи. Например, мы сталкиваемся с женщинами во время эпидемии гриппа, да, или в преддверии эпидемии гриппа, которые кормят грудью, но при этом ужасно боятся вакцинироваться от гриппа и считают, что это будет вредно для ребенка. Это неправильно. Никаких противопоказаний нет. Мама может вакцинироваться от чего угодно. И, в принципе, крайне редко бывают э, такие жесткие противопоказания для кормящей женщины по приему каких-то препаратов, да, потому что бывают случаи, когда женщина перестает кормить из-за того, что она заболела чем-то, ну, там, простудилась, например. Да, это тоже неправильно. Самая высокая температура. Это тоже неправильно. То есть uh -huh. она может совершенно спокойно продолжать кормить, просто при этом она там может кормить в маске, она может мыть руки и так далее, и так далее. Поэтому э, желательно, чтобы такие вот ну, факты, которые не имеют под собой никакой доказательной базы, чтобы они ну, не заставляли женщин вдруг останавливаться. Некатерина, да? а не вот есть еще какой-то термин, сколько нужно гадовать, э, выгодовывать дитину грудным молоком? Вот мы говорим про то, что, насколько я поняла, первые півроку, шесть месяцев обязательно. обязательно. А вот далее, вызначенный период. Желательно, да по, да, по разным данным, да, существуют разные рекомендации. В uh -huh. принципе, все сейчас поддерживают международные, скажем так, рекомендации кормления uh -huh. по требованию даже до двух лет, например, ночное. Да? Разные мамы по-разному к этому относятся. Естественно, делают разный выбор в зависимости от своей занятости, от жизни своей семьи и так далее, и так далее. Но насколько я себе представляю, что эксклюзивным вкармливанием должно быть первые полгода, затем ребенок все равно продолжает получать грудное молоко до года, а дальше мама принимает решение, ну, что она делает дальше. Ну и, скажем так, наши бабуси еще говорили про то, что а, если грудью, грудным молоком годовать дитину, то дитина будет здоровую, не будет так часто хвореть. Это действительно так? Безусловно. Нет, <говорит> безусловно, что есть статистика, что дети реже болеют, которые получают грудное вскармливание. И вот для меня было очень интересно. Я сначала так недоверчиво к этому относилась, но потом больше про это прочитала, что действительно считается, что ребенок развивается в плане от своего IQ, ну, лучше uh -huh. и быстрее, если он находится на грудном вскармливании. Но что хотелось бы еще подчеркнуть, что у нас всегда вот грудное вскармливание это мама и ребенок. А на самом деле грудное вскармливание – это мама, папа, бабушка, дедушка, все остальные да ребенок. <свят> потому что, конечно, ну, роль папы в этом очень и очень большая, для того, чтобы да, женщина так и не бросила да, на кормить грудью. Он должен всячески поддерживать этот процесс, причем не только эмоционально, но и физически, потому что для того, чтобы женщина могла хорошо кормить, папы должны на себя взять ряд обязательств. То есть это так можно даже громко назвать менеджмент семьи, да. То есть вот кто, кто делает что. То есть для того, чтобы я думаю, что вам это знакомо, поскольку у вас двое детей, да. То есть как бы кто делает что в семье. Не все могут взять себе няню, не все могут взять себе домработницу, поэтому папа должен на себя перебрать часть обязанностей для того, чтобы оставить женщине время и такое позитивное настроение для того, чтобы это делать. Тут от позитива зависит и, конечно, насколько дети на позитив від мамы да. разом из молоком? Конечно, еще есть такая, такой момент, э, как, скажем так, визуальная вот картинка, связанная с этим процессом, потому что сейчас стало больше ситуаций, когда мы видим, как женщины, например, кормят в парке. Да, или даже там где-то в кафе вот в открытом но ну, на площадке можно увидеть то чего нельзя было увидеть раньше стало появляться больше фотографий да, кормящих женщин например даже там в частных клиниках иногда в государственных клиниках в роддомах и мне но кажется самая, что моя это абсолютно конечно. конечно это должно быть правильно и красиво поэтому папы делайте больше фотографий <свят> именно этих моментов. Пани Катерина, ну, власне, какие могут виникати риски, если не годувати дитину грудным молоком? Давайте еще ну, и про это поговорим. Не столько риски, просто еще раз хочу повторить, что иммунная система, в том числе иммунная система самой кишечной трубки, да, куда поступает молоко с различными моноглобулинами, она может быть несколько более, скажем, ослаблена, да, там, у ребенка, который находится на искусственном скарбливании. Но я бы тоже хотела не противопоставлять эти два процесса, Потому что есть люди, которые по каким-то серьезным причинам не могут кормить. Да, и ну, тоже не хочется как-то, чтобы Но они хочется, себя власне, чувствовали. Хочется наголосить на том, что грудное выгодование защищает от рака. Это действительно так? Трудно... Драку Маму. Маму, да. Маму, Маму да. Мать, то есть все ну, естественные то, процессы. То есть мы говорим про позитивы как для дитины, так и для мамы. Да, безусловно. Все... Вообще это является, конечно, естественным процессом, который предусмотрен природой. И вы знаете, наверное, даже тоже, если взять ну, такую визуальную, скажем, да, картинку, то женщины всегда, даже мне как доктору, который часто видит женщин, которые кормят, они выглядят хорошо очень, обычно, внешне. Вот, то есть, безусловно, конечно, для мамы это процесс здоровый, конечно, безусловно, это избавляет от всяких застойных проблем в груди, если женщина кормит правильно. Вот, и, конечно, является здоровым процессом для мамы тоже, если он правильно построен, опять-таки. Ну, и на самом початке мы говорили про, власне, про систему, державную mm -hmm. систему грудного выгодования, про підтримку, какие на сегодня існують скажем скажем так, перешкоди щодо поліпшення цієї системы? И в чем потребно полипшить? Давайте на сам кинец уже... Мне на кажется, должно быть намного больше информации, как для самих родителей, которая бы системно ну, как-то как поступала, да, такой стратегии. Хотя она есть, и это одна из э, стратегий, которая работает в Украине и все-таки продвигается. Но должно быть еще больше знаний у врачей, потому что до сих пор бывают иногда довольно смешные ситуации, когда пытаются это молоко, например, посеять зачем то или когда там медсестры говорят о том, что оно там жидковатое, ну или какие-то такие вот вещи. Там и, э, с холлером Да, например, да? цвет синеватый да, или да, сероватый синеваты, или, или да. что-то такое. <свят> но, то есть все это, конечно, глупости совершенно, и, да. и этого не должно быть, поэтому, пожалуйста, ну и родители должны обращать на это внимание и больше про это читать, но, безусловно, эти знания периодически нужно освежать и у медработников в самых разных сфер, потому что кормящая женщина может прийти куда угодно с ребенком. То есть она может прийти как сама в поликлинику по своим каким-то делам, да, как и с ребенком, и как врачи всех специальностей должны знать, что это хорошо, что это полезно, что это нужно, что это нужно поддерживать, и что не нужно делать всякие глупости, как там посевы молока, ага. сравнение его цвета или там что-нибудь еще. Ну, мне период стоит не только, женщина понимает, э, что это достаточно позитивный процесс годовать дитину грудным молоком, а это еще стоит в украинском суспільстве модно. Это, станет, это становится действительно модным. Еще есть один аспект, о котором редко говорят, но это экономически достаточно выгодно, Зачайно. если пересчитать по количеству да, купленной смеси. То есть это экономически многие семьи не могут себе ну, позволить да, вот покупать все что угодно, особенно в нынешней кризисной ситуации, поэтому это не только ну, здоровая, скажем такая. Тенденція, да, але економічно достаточно вигідна. Хоча при цьому папа не забувайте, що мам надо добре кормить. Дуже Вкусно. дякую. Сподіваюсь, що папа нас почує. <laughs> Нагадаю, надіяти. медичам Катерина Булавінова, медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і лікар-педіатр, була гостею нашої студії. Залишайтеся на парламентському адже Ми робимо політику зрозумілою.